умнее. И раненый, зная, что человек, вооруженный мощным ружьем, сильнее, чаще всего уходит. А буйвол атакует всегда. И он лучше прячется, поскольку он меньше по размеру. Кроме того, опасно само стадо. От раненого слона или от раненого буйвола-одиночки можно отстреливаться, но отстреливаться от стада невозможно. Известны случаи, когда охотники отсиживались на дереве по 3-4 часа, пока их помощники не отогнали стадо. Лев – это самый трудный с точки зрения получения лицензии трофей. Лицензии на льва продаются на 5-6 лет вперед. Охота по льву бывает двух типов. Охота с подхода и охота на приваде. Это тоже очень тяжелая охота, требующая большого периода времени. Дело в том, что только в национальных парках львы лениво лежат большими группами у дороги. В дикой природе львы-одиночки редко пары. И каждая такая пара или одиночка занимает ареал примерно 50 квадратных километров. И нужно очень хорошо прочесать эти 50 квадратных километров, чтобы найти льва. Далее подход, выстрел. Все так, как обычно в африканской охоте. Дистанция стрельбы от 60 до 120 метров. Калибр от 375 и выше. Часто применяется оптический прицел. Лев считается третьим по опасности зверем из большой пятерки. Бегемот от всех других зверей, входящих в большую пятерку и опасную семерку, отличается тем, что его легко увидеть. Например, в Замбии вы можете за один день увидеть 200, 300, то и 400 бегемотов. Они плавают в воде, они пасутся на мелководье и иногда выходят на берег. Но найти именно самца и самца с большими клыками не так легко. Если вам очень повезет, вы сможете встретить бегемота на суше, метров за 50, за 100 от воды. Тогда вы сможете его хорошо рассмотреть, но это достаточно опасно. Бегемот любой ценой будет рваться к воде. И он настолько агрессивен, что это часто происходит через труп охотника. Вообще, по опасности для человека из всех 7 самых опасных животных бегемот самый опасный. И он занимает это не очень красивое место с большим отрывом от остальных претендентов. Количество жертв от бегемотов, как охотников, так и местных жителей, гораздо больше, чем от любых других животных. У бегемота очень маленький размер убойного места. Он большой, а мозг маленький и спрятан в очень большой голове. Охота происходит чаще всего так. Вы находите бегемота на мелководье и ждете, когда он высунет голову. В этот момент делаете выстрел. Но это возможно, повторяю, только на мелководье. В противном случае его унесет течение или он сможет отплыть. И вы его не найдете. Поиски даже убитого зверя в воде, где есть еще несколько десятков, а иногда и сотен бегемотов и крокодилов, не всегда безопасно. Эти животные четко контролируют свою территорию и отгоняют всех. И охотников, и слонов, и буйволов, и львов. Стреляют бегемотов обычно оружием калибром от 375 до 470, полуоболочечной или оболочечной пулей. Ну а после такой охоты страничка эксперта может быть только одна. Юра, скажите нам, вот
Вы посмотрели сейчас замечательную охоту, вы ее тоже видели, какими патронами стреляют зверей из большой африканской пятерки. В основном для большой африканской пятерки подходят калибры не менее 375-й Голланд. Дальше идет 470-й Nitro Express 500-й, 577-й, 600-й, ну и самый большой калибр это 700-й Nitro Express, это вот такой вот патрончик, который можно использовать в крайнем случае для большой африканской тройки, учитывая это слон, кафрский буйвол и бегемот. Представлен, конечно, очень широкий выбор патронов поменьше. 416-й Риджби тоже может применяться для охоты в Африке, но на более мелких накопытных. Что тут за пули? Здесь используются пули полуоболочка и оболочка. Вот, в частности, полуоболочка со свинцовым носиком для большого останавливающего действия. И используются пули так называемые Solid. В данной ситуации мы можем показать вот такого плана пулечку. Вот она полностью с медного сплава или с тампака. Это другая фирма, это Federal? Это фирма Federal, да. Фирма Federal тоже выпускает патроны крупного калибра, включая там чуть ли не до 11 мм. И пуля Solid, она имеет очень большую проникающую способность. Она не деформируется, она пробивает зверя толстокожего, для того, чтобы зацепить жизненно важные органы. А вот такая пуля по оболочке имеет сокрушительно останавливающую энергию. Патрончик 6,5 на 54 с историей. Вроде бы оказался маленький патрончик, но очень сам по себе интересная. Пуля достаточно длинная, большая поперечная нагрузка у нее. Вот это любимый патрон Хемингуэя. Он не любил мощного оружия? Ну, насколько, не знаю. По книге не любил. Не знаю, насколько точно, но он с этим патроном обидел весь мир. То есть, не буду говорить, конечно, за достоверные факты, но по-настоящему. Но при такой поперечной нагрузке веточка и патрон пошел гулять. Ну, пуля, точнее, пошла гулять. Здесь сложно сказать, тут надо уже стрелять. Это баллистика, это достаточно точная наука. Хочу позавидовать тем, кто имеет возможность поохотиться в местах Хемінгуея і Хантера. Магазин Safari Arms пропонує мисливські аксесуари та спорядження найвищого гатунку від найкращих виробників та зброю від найвідоміших майстрів усього світу. У магазині Safari Arms наші фахівці задовольнять усі вимоги справжніх мисливців. Safari Україна презентує взуття найкращого американського виробника Lacrosse. Шкіряне взуття для полювання впевнено тримає ногу на скелях та каміннях. Гумові чоботи мають зручність бігових кросівок. Болотний комбінезон витримує жорсткий очерет, гілки та кригу. У світі є багато речей, зроблених не дуже добре, але Lacrosse докладає максимум зусиль, щоб не потрапити у цей перелік. Lacrosse у магазині Safari Arms. Бульвар Дружби народів 6. Африканське сафарі на велику п'ятірку. Пригоди на будь-який смак, будь-де, будь-коли. Намібія і Кенія, Дунай і Амазонка, Домбай і Давос. Фірма Укрсафарі Тур організує для вас справжній відпочинок.